Здорово, Рексы! Как у вас дела? Сегодня на очереди продолжение антиутопичной вселенной, в которой все происходит на дне морском. Да, вы все правильно поняли. Поговорим мы с вами о Bioshock 2, игре, вышедшей через 3 года после оригинала. Тут заметно переработали несколько механик. Взять, к примеру, двойное владение. То есть можно использовать плазмит одной рукой, при этом стреляя из мощного оружия другой. Я считаю, неплохо, правда? Кстати, если про первую часть я что-то знал, то вторая мне вообще неизвестна. От этого еще интересней. Вроде как все сказал, теперь можно к делу. Присаживайтесь поудобнее, и мы начинаем. Действие игры стартует в 1958, то есть за 2 года до всего трэша, который произошел в первой части. Главным героем выступает Дельта, и он большой папочка. Да, в этой части нам дадут поиграть за тех гигантов, которые ранее не давали мне покоя. В данный момент Дельта ждет свою сестричку по имени Элеонора. Она называет его папой, что говорит о их глубокой привязанности друг к другу. Просто к примеру, другие сестрички называют своих спутников Мистер Бабблс или же Мистер Би. Сейчас мы идем на поиски Адама. Тут, кстати, можем посмотреть, как выглядим. Найдя первого ангела, собираем нужный ресурс и бежим за другим. В этот момент нам дают лицезреть восторг в том виде, в котором задумывал его Райан. Но много времени мы здесь не проводим, так как кто-то схватил Элеонору, и мы бежим ее спасать. Уже на месте копируем Железного Человека и раздаем бандитам, которые хотели расправиться с малышкой. До конца разобраться у нас не выходит. Один мудак принял Адам и с помощью плазмида контроля заставляет нас остановиться. В этот момент представляют главного антагониста этой игры, Софию Лэмп, и она является биологической матерью нашей сестрички. Немного херев нас заставляют проломить свою черепушку свинцовой пулей прямо перед малышкой. Стреляй. И тут уже знакомый логотип, которому становится плохо. Нас переносит на 10 лет вперед. То есть прошло где-то 8 лет после того, как Джек спас девочек. Главный очнулся в луже, поймав слабый сигнал по рации. И знаете, сначала я хотел спросить, как 9-миллиметровка смогла пробить здоровый медный водолазный шлем. Но когда Дэл встал, вопросы отпали. Хотя назрели другие. Почему он впал в кому на 10 лет? Кто это существо? И почему Тененбаум еще в восторге? Имеется в виду город. Пройдя дальше, мы понимаем, что Восторг не погиб, а вполне себе живет и функционирует. И все благодаря Софии Лэмп, о которой я упоминал раньше. После смерти Райана она захватила власть и чувствует себя отлично. Это прекрасно слышно по аудиодневникам. Пройдя дальше, находим первый плазмид и первое видение от нашей дочурки Элеоноры. И если девочку мы не можем ощутить, то шмурдяком пользуемся по полной. А пока у Дельты припадки, к нам подходит маленькая сестричка и просит найти Элеонору. Но не успевает она договорить, как ее прямо у нас на глазах утаскивают. Run. На этих приколах выставляем себе задание найти мелкую, чтобы узнать больше инфы. Для этого мы активируем генератор, который не только открывает нам дверь, но и усиливает сигнал старой знакомой. Тененбаум просит отыскать себя на станции, которая находится в аккурат рядом с нами. Она-то нам и расскажет, как получилось, что Восторг снова начал промышлять сестричками, если Джек всех спас еще в первой части. Кстати, прямо сейчас вы можете видеть фишку, о которой я говорил раньше, управление в 2 руки. В одной плазмиды, в другое оружие. Также по мере поступления информации сразу буду передавать ее вам. Первое, на чем стоит заострить внимание, папочкам наконец-то дали работу, идеально подходящую под их костюмы. Они теперь следят за состоянием города за стеклом. Варят, закручивают, ремонтируют все подряд. Конечно, вы можете сказать, а в начале первой части такое же было. И будете правы, только там это показывали в катсцене, а здесь прямо в геймплее, пока ты играешь. Еще добавили разнообразие папочек, несколько новых видов, включая того, что раньше был только в набросках. А дальше нам поясняют, София Лэмп еще до переворота готовила Элеонору к большим открытиям на ее пути. Это значит, нас ждет по-настоящему захватывающая история. В следующей комнате находим аудиодневник от знакомой ученой, той самой, что уплыла с Джеком в конце первой части, когда они спасли всех девочек. И вот она жила себе в забвении наверху, пока не увидела новости о пропаже малышек примерно того возраста, который идеально подходит к сестричкам. Сложила 2 и 2, и вот она снова спустилась в восторг, чтобы положить этому конец. Кстати, на протяжении всей игры мы наблюдаем трогательный сюжет одного отца, у которого отобрали дочку и превратили ее в монстра. По ходу прохождения буду вам все рассказывать. Пока мы с вами болтали, Дельта нашел девочку, и как только он хотел спросить, как дела в школе, неожиданно врывается эта дура и пытается снести
снести нам башню. Знакомьтесь, так называемые старшие сестрички. Те же самые сестрички, только выросшие. От 14 до 20 лет. Они лучше папочек почти во всем. Девушки сильные, ловкие, могут использовать плазмиты во время атаки. Но в отличие от папочек, сестры приходят тогда, когда на девочку уже напали. Нормально так отхватив, мы нагоняем старшака в зале, где та уже разбивает стекла, что позволяет полностью затопить целый отсек. Еще один прикол второй части — это путешествие по морскому дну. В первом Биошоке для переходов на станцию нам давали такие комнаты. Сейчас мы можем насладиться настоящим Атлантическим океаном. Приметив капсулу семьи, которая хотела выбраться, но в них попала ракета, и они остались похоронены в песках. Также видим старшую, которая будет нас преследовать почти на всех локациях. Добравшись до станции, мы спускаем воду и попадаем в технический отсек, где обнаружим усовершенствованную систему взлома. Теперь она представляет собой частотное поле со стрелкой, которую нужно удерживать в зеленых зонах. Пройдя дальше, мы находим голосовое сообщение покойного Андрейки. Он размышляет, что люди стали впадать в хандру из-за недостатка солнца и замкнутых пространств. Поскольку депрессия в восторге была недопустима, руководство наняло очень хорошего психолога по имени София Лэмп. Дай бог здоровья всем, кто придумал искусственный интеллект, а то пришлось бы сейчас пиксели смотреть. Ту саму Соню, что заправляет сейчас всем. Как только сообщение прерывается, выходит на связь Сонька. Она знакомится с нами в манере, напоминающей Райана. Даже презентация на большом экране. Психолог узнает нас по знаку на руке и заявляет, что смерть героя породила настоящий рай. А поскольку Дел далеко не ангел, его нужно устранить. Лэмп отправляет за нами своих головорезов, но просто убить нас не получается. Из-за огня и нашего веса пол проваливается, и мы падаем на нулевой этаж. Выбравшись оттуда, мы выходим на связь с Тененбаум. Ученый сообщает, что мы теперь excommunicado. Она также предупреждает, что Лэмп видит все наши действия, как, впрочем, и наши братки, ведь на нас надета налобная камера. Это палка о двух концах. С одной стороны, у нас будет постоянная связь с союзниками, с другой, за нами следят враги. Продвигаясь дальше, мы находим еще один тоник. С его помощью удается развалить вражеские кабины и обнаружить аудиозапись того самого отца, что отправился на поиски девочки. Он в ужасе описывает встречу с мутантом и пение сестрички, которое услышал. В паре метров оттуда лежит запись Райана, на которой он спорит с Лэмп об устройстве мира и самого Восторга. Здесь мы впервые можем проследить нить их пассивной стычки, двух гениев, которые по сути являются двумя сторонами одной медали. Тут же мы слушаем еще одну пластинку, на этот раз это разговор матери с дочкой. Ученая читает лекцию о том, как правильно предавать. Она говорит, что сперва нужно узнать зверя и только потом его убивать. Снова сестричка, а следом разговор в лифте с Тененбаум. Ученая поясняет, что мы, особенно отец, связаны только с одной девочкой. Эта связь настолько сильна, что стоит нам отдалиться достаточно далеко, как Громила уходит в кому. Поэтому наша главная цель — найти ее. Элеонора удерживает Фонтейн Футуристик, и нам необходимо во что бы это ни стало добраться туда. К счастью, до места можно доехать на поезде, который так любезно предоставила бывшая ученая. Нельзя не заметить, насколько сильно немку помотала за эти годы. И пока старая знакомая говорила об остановке новой угрозы, эта самая угроза вышла на связь. Ее голос раздался со всех доступных мониторов, объявив, что Дельта — враг номер один, которого необходимо уничтожить. После этих слов Тененбаум закрывает шторки и больше не появляется в игре, но зато нам дают новое лицо. Знакомьтесь, Август Синклер, чел, который будет нас сопровождать на всех уровнях. Знаете, у меня после Атласа есть опасения насчет мужика, вдруг он такой же. Ну, сейчас мы этого не узнаем, поэтому доверяемся ему и слушаем все его советы, ведь он обещал нас привести к Софии. Чудило находится на следующем уровне, его надо забрать и поехать дальше. Но пока мы не можем себе этого позволить, так как прямо перед носом у нас замороженные двери. Поэтому Август советует купить огненный плазмид, который позволит растопить лед. Сама бодяга находится в парке развлечений Райана. Ну, я бы сказал иначе. Да, тут есть вагонетки, на которых дети могли покататься, но само по себе место больше напоминает музей становления Восторга, где все крутится вокруг Эндри. Вот он находит место для Восторга, вот первая платформа, на которой осуществили спуск, ну и так далее. В одной
аудиозаписи архитектор парка говорит, что тут должны были быть куклы по типу аниматроников, но Райан дал отказную и все превратилось в то, что мы видим. Но это я забежал вперед. Как только мы зашли в парк, Синклер говорит, что мы — это одна из разновидностей моделей Альфа, причем очень старая и редкая. Мы отличаемся сильной привязанностью к девочке, и, как я говорил ранее, если она далеко уйдет, то нам придет конец. Уже в парке находим голосовое, откуда узнаем, что Элеонору натаскивали с раннего детства, внушали свою идеологию, готовя малышку стать новым, совершенным жителем Восторга. При этом обучали маленькую отдельно от всех, что дало большие плоды, ведь она уже могла спокойно считать и писать, а также решала сложные математические задачи. Такие дела. Пока ходили и обследовали места, набрели на лавку плюшевых игрушек и оттуда узнали, что Синклер тот еще барыга. С помощью приюта бедняка он делал низкокачественный товар, а продавал как обычный. Двигаясь по заложенному маршруту, снова находим подарок от Элеоноры. В видении она просит поспешить и говорит, что только такими подарками может помогать. Услышав это, у нас появилась мотивация ускориться. Но вот чтобы купить плазмид, нужен Адам. А где его взять? Правильно, у старых добрых сестричек, которых охраняют те же папочки, что и раньше. Не, будут, конечно, новые модели, такие как эти, но пока довольствуемся тем, что есть. Побегав немного, мы побеждаем, и перед нами появляется выбор: удочерить сестричку или собрать Адам. Если со сбором Адама все понятно, достаточно просто утилизировать ребенка, то удочерение процесс куда более интересный. Теперь нам предстоит перемещаться по локации и искать трупы, из которых наша новая подопечная сможет добыть ресурс. Пока мы движемся к первому такому трупу, находим очередную аудиозапись того самого отца, который ищет свою дочь. На этой записи он напрямую сталкивается с маленькой сестричкой. Едва он пытается рассмотреть ее поближе, как вбегает старшая с оглушительным криком, и перепуганный Марк обращается в бегство. Найдя первого в холле, мы обороняем малютку от нескольких волн, а затем идем в интерактивный музей, где лежит второй. Тут Райан уже догадался о намерениях Лэмп, говоря, что на своих сеансах она не просто проводит терапию, а агитирует людей создавать так называемую семью. Все начинает выходить из-под контроля, поэтому время звонить Синклеру, нашему новому знакомому. Ну а мы собрали атом и теперь несем маленькую к вентиляции, где нам дают выбор: либо спасти, либо убить. Я останусь верен своему решению и буду спасать маленьких. Теперь можно спокойно идти покупать плазмид. Кстати, если вы будете переживать, что вам не хватит этого ресурса, то не бздите. Тут разрабы наворотили так, что под конец игры он буквально будет вываливаться из карманов. У меня вроде как под конец вообще 300 Адама осталось. Уже на выходе с нами связывается Сонечка, говоря, что у нее длинные руки, которые при желании могут достать куда угодно, и через мгновение она это доказывает, приведя сюда старшую сестру, которая теперь не сбегает, а вступает в полноценный бой, с которого выходит проигравшей. И теперь они будут на каждом уровне после освобождения всех сестричек. Не скажу, что они душные, под конец игры так вообще будто незаметные. Просто расставляют турели и все. Сейчас же топим лед и дожидаемся Августа, пока тот зайдет в вагон. После можно отправляться. Уже на следующей станции нам обрубают путь. Чтобы мы прошли дальше, нужен мастер-ключ, который находится у одной вокалистки по имени Грейс Холлоуэй. Она очень умная женщина, ведь смогла выкинуть нашего приятеля с его же отеля. В холле Грейс нас узнает, говоря, что это мы украли у нее Элеонору, поэтому помощи можно и не ждать. Ища проход, я нашел записанный разговор Райана с психологом, где первый запрещает ей проводить религиозные собрания на территории Восторга, так как это незаконно. На что Сонечка отвечает ему, что весь этот прогресс есть мистика и чудо, поэтому не обязательно забирать и сжигать распятие. Как только мы хотели пройти вперед, Громила рушит свод коридора, поэтому сейчас мы будем обходить весь квартал, чтобы выйти на Грейс. А пока идем, расскажу всю историю женщины. Она выросла на поверхности, но перебралась сюда в надежде на лучшую жизнь. Но, увы, не получилось. Она стала нищенкой, которую сломала система. Ни Райан, ни Фонтейн не хотели заботиться об этих людях, кроме Софии Лэмп. Она взяла под свое крыло Холлоуэй. Вскоре певица выбилась в люди и навсегда привязалась к ученой. Но вот только Лэмп не делала все просто так. Женщина спецом собирала людей вокруг себя, чтобы создать секту, которая поможет ей занять главный пост. Об этом узнает Андрей и подсылает к ней шпиона. О нем позже. С помощью него он садит Сонечку в тюрячку. Элеонору же оставляют с певицей, которая была безумно счастлива, ведь своих детей у нее не было. И вот одним веселым днем
днем маленькую похищают. Позже Грейс находит ее, только уже обращенную, в компании с нашим героем. Как только женщина хотела приобнять девочку, так ей сразу же снесли чердак, сломав при этом челюху. И лично у меня отпадают вопросы, почему Холлоуэй не любит Дельту и не хочет с ним сотрудничать. Но нам-то похер, потому что мы находим камеру, с помощью которой мы можем вести съемку, пока бьем противников. Благодаря записям машинка анализирует монстра и открывает различные плюшки. Действует она почти так же, как фотоаппарат из первого Биошока, поэтому снять здоровяка и получить обилочку Дельте не составляет труда. С помощью которой расправляемся с завалом и на скоростях идем к боссу этой локации. По пути находим голосовое Синклера о том, как он дурит обычных граждан. Информация по сути ненужная, это чтобы вы не скучали. Сейчас смотрим на Грейс, которая ждала нашего прихода. Она не сопротивляется, а лишь ждет расправы. Но так как мы доброй души человек, Дэл ее не трогает, он просто забирает ключ. Спускаясь вниз, на связь выходит певица и говорит, что ошибалась насчет нас и впредь будет помогать всем, чем сможет. И вот мы уже плывем напрямки к нашей доченьке. Как тут нас сбивает торпеда, выпущенная отцом Уэльсом, которому полностью промыли мозги, и он стал местным батюшкой. Эта боеголовка выкинула нас из вагона на самое дно. Ну ладно мы, у нас броня. Меньше всего повезло Августу, который остался без доступа к кислороду в парке Диониса. И чтобы паренек совсем не загнулся, мы бежим откачивать воду и подавать кислород. Насосы находятся в аллее Сирен, где главный тот самый отец Уэльс. Еще тут базировался культ ученый вместе с приютом сестричек. Рассказывать толком нечего, будет несколько моментов. Важно знать, что у Уэльса был брат, который не особо желал вдаваться в религию. Они оба были архитекторами. Но из-за лэмп один отошел от обычных дел и завел себе паству, а другой постоянно бухал и кололся плазмидами. Ну а также было голосовое Трайна, где тот попросил избавиться от Софии в принципе, даже стерев все упоминания в этом городе. Теперь стало ясно, почему мы ничего не нашли в прошлой игре. Сейчас же настигаем второго брата и забираем ключ. Активируем панель и на скоростях даем с этого отсека, ведь скоро тут все будет в воде. Нам-то пофиг, ведь мы в костюме. Но это мы делаем спецом, чтобы оказаться в парке Диониса, который все 10 лет находился под водой. Кто это сделал, нам не дают знать, но думаю, мы разберемся. Это, кстати, личный парк Лэмп. Тут она проводила свои опыты над людьми, вербуя каждого желающего. Тут же включаем еще одно действующее лицо. Зовут доходягу Стэн Пул. Он обычный журналист, которого Синклер и Райан наняли, чтобы тот втерся в доверие к Сонечке и собрал достаточно данных, чтобы упечь ее за решетку. И да, это тот самый шпион, о котором я говорил ранее. Забегая вперед, скажу, что его поставили во главе этого парка. Находим молодчика уже в комнате управления. И не спрашивайте, как он 10 лет находился здесь. Сам не знаю. Журналист готов нас пропустить, но взамен мы должны убрать 3 сестричек. Услуга очень странная, потому что мы и так это делаем на каждой локации. А, кстати, Райан серьезно занялся Атласом только после того, как посадил ученую. Это вам так, для того, чтобы было. На всем пути Стэн очень просит не упоминать его при Лэмп и вообще не говорить его имя без надобности. И я не понимал почему. Но как только освободил первую сестричку, нам тут же показали видение, где наша девочка говорит о том, что Пул после ареста блондинки жестко гудел и прожирал все деньги. А так как Адам сохраняет память носителя, при попадании к Софии этой жижи все всплывет наверх и Стэну точно не поздоровится. Также становится понятно, как Элеонора пропала и почему парк затопило. К этому приложил руку журналюга. Все из-за того, что девочка, хоть и маленькая, но смогла догадаться, что творит мужик. И как только она хотела рассказать все матери, доходяга ворует малютку. Вот такой он хороший человек. В соседнем зале Пул втирается в наше доверие и рассказывает занимательную историю о нас самих. Дело в том, что мы человек, который случайно нашел этот город, когда исследовал глубины океана. Звали нас Джонни снаружи. Поначалу к нам все относились доброжелательно, но после у Эндрю развилась старая добрая паранойя, и тот упрятал гостя в тюрьму, где чалилась Сонечка, а надзирателем был Синклер. Такие дела, ребята. Они все знали братка до начала основных событий. Последним воспоминанием было то, что Стэн, захотев стереть все следы праздной жизни, просто обломал краны и впустил на станцию воду. В одной из комнат находим голосовое от Фонтейна, где он только-только примеряет на себя обличие Атласа и говорит, что сын Эндрю уже заказывает билет на самолет. Почти добравшись до Пула, снова находим голосовое от Марка, где тот встречает свою дочь, которая залипает на карусель и совершенно не узнает отца. Потом девочку снова похищают и запись обрывается. Дойдя до Стэна, София говорит, что все знала и давно простила Сутулова за парк, но не простила его за похищение, как и мы не должны его прощать за то, что именно журналюга сдал нас Райану. Знаете, хоть поступок и подлый, но его боязнь всего
худшая пытка, поэтому, активировав ворота, оставляем его одного. Приехав на станцию, мы узнаем, что девочку держат в подвале штаб-квартиры Фонтейна. Нам нужно найти ее как можно скорее, потому что Дельте становится все хуже. Связь с сестричкой ослабевает. Главным противником на этой локации выступает Гил Александр. Зачем же сражаться с очередным ученым? Все просто. Он окончательно сошел с ума. Ирония в том, что сам Гилберт оставил голосовые записи с инструкциями, как его убить. Он предвидел, что его безумие возьмет верх. Теперь он величает себя Алексом Великим, и его мания величия полностью затмила рассудок. Стоит добавить, что Гил Александр был не просто ученым. Во-первых, этот парень пришел на замену Сушонгу и также изучал папочек и их связь с маленькими сестричками. При этом втайне он шабашил на Лэмп, работая над созданием идеального человека для восторга. Во-вторых, чтобы пройти к Элеоноре, нам необходим генетический ключ, который был надежно спрятан, и найти нам его поможет сам Гилберт из прошлого. Спустя мгновение Алекс знакомит нас с нашим братом по цеху, а именно с большим папочкой из серии Альфа, который тоже обладает различными плазмидами. Но расправившись с ним, мы в очередной раз доказываем свое превосходство. Чтобы открыть все ключевые замки, Александр оставил свой голосовой ключ. Но вот беда, его обезумевшая версия мешает нам, поэтому принимаем решение разбить все его усилители. А пока занимаемся этим, расскажу вам про прошлое Синклера. Когда он был начальником тюрьмы, то без лишних вопросов поставлял пачками подопытных для экспериментов Лэмп и Гила, чтобы те в свою очередь штамповали больших папочек. Входит так, что очередным подопытным был Джонни, которого превратили в Дельту, а всему виной желание Синклера легких денег. Стоит добавить, что Александр смог вернуть Элеоноре обычный вид, но вот только желание Адама и воспоминания о нашем герое он не смог стереть. Так как ученая хотела себе сверхчеловека, она решила вколоть весь Адам от всех людей в девочку, чтобы та стала гиперумным представителем своего народа. Естественно, мелкую не спрашивали, что дает еще один повод разнести лицо Сонечки. Уже на сцене Алекс говорит, что мы были лучшими, кто сочетал в себе физическую силу и силу плазмидов. Пока Джонни раскидывают фражину, скажу, что Дельта первый папочка, который успешно был привязан к одной лишь девочке. Остальные либо умирали, либо при потере сестрички впадали в депрессию и становились настолько агрессивными, что их невозможно было контролировать. Против таких папочек мы и сражаемся. Пока я вам это все говорил, здоровяк отключил охранную систему и смог пройти в лабораторию, чтобы убрать Гилберта. Когда ученый закончил говорить, мы увидели его в истинном обличии. Да, он достаточно большой. Все дело в том, что Александр первый подопытный, в которого вкачали так много Адама. И естественно, все пошло не по плану. В результате мутации беднягу буквально раздуло, и теперь он вынужден скрываться в большой прозрачной капсуле, похожей на стеклянный дом. Единственный способ прекратить его мучения — собрать 4 цветочка, разбросанных по лаборатории, чтобы выманить мужика и взять генокод для мастер-ключа. Вы можете спросить, почему тогда Элеонора не стала такой же здоровой? Все дело в слизне, которого не получилось отделить от девочки. Он-то и помог сохранить прежнюю форму, постоянно заживляя все ее раны. Тут, кстати, можем найти того самого Марка, которого в конечном счете поймали и поставили ультиматум. Либо пацана наказывают по всей строгости закона, либо превращают в большого папочку, и он сможет спокойно гулять со своей дочерью. Естественно, мужчина выбрал второе и навсегда остался в восторге. Да, грустный финал и хорошая история. После разговора мы находим то кресло, в котором нас превратили в монстра. Друг с другом, отец. Игры в Бога. Ты единственное хорошее, что дал мне восторг. Как только Дельта отправил всех сестричек по домам, вылезла старшая и у нас завязался бой, в ходе которого залагала игра и меня выкинуло на рабочий стол, ничего не сохранив. То есть я начал все с того момента, когда впервые увидел летающий монитор. Но это ладно, главное, что все нагнал, и сейчас мы можем достать мастер-ключ и отправиться в секретное место, где хранят нашу Элеонору. Добро пожаловать в Персифону, та самая, куда сажали всех непригодных Райну. Именно тут когда-то сидели София и Дельта, а заправлял Синклер. И вот перед нами долгожданная дочурка. Осталось просто открыть 2 двери и все, конец игры. Но когда было так просто? На нас насылают 2 сестричек, думая, что это остановит здоровяка. Но как же они ошибались. Мы без особого труда сначала прописываем первой, а потом и второй. Подойдя снова, мы видим Сонечку, которая рассказывает, что догадалась, как мы воскресли. Оказывается, Элеонора попросила сестричек разыскать наше ДНК и впихнуть его в витакамеру. Теперь понятно, почему мы просыпаемся не на том месте, где умерли. Говоря, что девушка больше не принадлежит ей, она просто убивает ее, тем самым отключая нас.
Но это не конец. Когда мы приходим в себя, к нам приползает сестричка, которая позволяет взять контроль над собой, тем самым давая нам шанс на спасение. И теперь мы можем посмотреть, как все выглядит с точки зрения маленьких. И знаете, довольно красиво. Девочек запрограммировали так, чтобы они избежали психической травмы. Все окружение здесь в белых и золотых тонах. Мутанты стали обычными людьми, а броня старших сестричек стала выглядеть как белоснежное платье. Тут можем приметить большой памятник папочки. Мы его запоминаем. Также можем подслушать разговор Софии, которая приказывает схватить Августа. Пройдя дальше, наша дочка говорит, что всегда наблюдала за нами и благодарит за те действия, которые я совершал на протяжении игры. Она хочет быть как Дельта, то есть хорошим человеком. Поэтому Элеонора надевает костюм сестры, убирает всю охрану и освобождает нас. Теперь у Дельты появился союзник, и вместе с ней он должен эвакуироваться. Ну и тут не все так гладко. Мать девочки заранее спряталась в капсуле и приказала подорвать тут все, тем самым второй раз похоронить восторг. А, кстати, где Синклер? Подруга подмечает, что он давно должен быть здесь. На связь выходит ученая и говорит, что мужик предал нас, но мы ей не верим и идем к пульту управления капсулой. Там мы и находим бедолагу. Августа превратили в монстра, которому оставили язык, но забрали волю. У него находится ключ, который нам нужен, но сам он заперся в комнате. Для этого идем искать пароль. А пока ищем, расскажу, зачем ему оставили язык. Все дело в том, что просто так фиг бы он сказал. А вот если сломать его волю, Синклер сам все расскажет. Он и рассказал про все, и даже про коды для подрыва восторга, которыми так любезно воспользовалась Лэм. Найдя ключ в одной из камер, идем открывать замок. Открыв его, видим, что здоровяк почти не сопротивляется, иногда постреливает, и все. Мы делаем тяжелый выбор и решаем старого друга. Oh my God, my Shayla, my Shayla. Забрав ключ, мы со всех ног бежим к спасательному боту, но и тут Сонька решила все испортить. Подорвав компрессор балластовой воды, она отсрочила всплытие. Наша дочка показывает весь свой интеллект, говоря, что сможет осушить воду с помощью плазмидов, но для этого ей нужны еще девочки. Поэтому мы на ускоренных идем доставать маленьких. Тут всего 2 отделения, с которых мы забираем сестричек и перемещаемся к боту. Пока они выпаривают воду, мы работаем по профессии, а именно защищаем девочек. Здесь все понятно. Я расставил 4 турели в таком порядке, а после стоял и накидывал ребятам. Как все закончилось, мы ломаем 2 трубы, чтобы выровнять давление, и бежим к модулю, где нас ждал сюрприз. Если Элеонора успевает уйти, то наш Громила вряд ли обладает телепортацией, поэтому получает сполна. Но несмотря на все это, он успевает ухватиться за борт, и под слова мелкой нам засчитываются все хорошие поступки, делая дочку добрым и справедливым человеком. Уже на поверхности Элеонора выкачивает у полумертвого Джонни весь Адам, вместе с его личностью, чтоб тот всегда был с ней, и как настоящий отец помогал в трудные времена. Также Дельта, как и Джек, спас много сестричек, которые ему безумно благодарны. Ну вот и все, Рексы. Я лично остался доволен. Учитывая, что ни разу не проходил игру, мне она понравилась. Даже больше скажу, если в прошлом видео говорил, что этот сеттинг мне не нравится, то здесь я поменяю свое решение и говорю, что вполне приемлемо. Хотя есть люди, которые скажут, что единица была на голову выше двойки по раскрытию персонажей, возвращению на старые локации и так далее. Я не соглашусь с вами. Вторая часть — это как будто глоток свежего воздуха. Тут улучшили боевую систему, она стала динамичней, появилось больше мутантов и стали разнообразнее большие папочки. Да, конечно, старый дробовик был намного лучше, но это так, мелочи жизни. Его легко может заменить клепательный молоток. Да, разные вещи, ну и что. Подмечу расширение самой вселенной. Все вплели так грамотно, что у меня лично не осталось вопросов. За это респект. А сейчас я буду с вами прощаться. Не забывайте ставить лайки, подписываться на канал и писать комментарии. Я их все читаю.